Это у нас Туран. фантастический Туран, ребята. Сейчас выкатывается полностью днище. Будут переходить на заднюю часть. Виброизоляция А Там у нас э, творческий беспорядок. Сейчас выкатывается вперед. Э, это первый слой у нас виброизоляция. Второй слой будет шумоизоляция. Вот такая вот, как на потолке. Олег, ты сделай нормальные видосы ребятам, чтобы ребята видели, как было до и как после. Разница будет просто космос. Тачка будет абсолютно другая. Сразу классом выше. Тут комфорт будет просто сумасшедший на самом деле. Тут, блин, такие шум, шумки, вибро, шума, ну то шо, ну красота. Потом сейчас же закатываем все шумочкой и вычищаем ковры, собираем все аккуратненько, ну как положено. Так что занимаемся, ребят. Занимаемся. Кому надо сделать шума виброизоляцию, звоните, записывайтесь в очередь и сделаем вам шумку. Можно частично, можно просто двери, можно заднюю ляду, можно крышу, можно днище. Кому что надо, то и сделаем.